Наша тема сегодня называется как? Тайны духовной двери. Сегодня мы поговорим о более приземленных вещах, которые мы можем практиковать или которые мы уже практикуем, но просто порой не знаем, что мы делаем. Иногда так бывает, что мы что-то делаем, но не очень знаем, почему мы это делаем и для чего. Просто знаем, что надо, а почему и для чего не знаем. А иной раз по-другому. Мы знаем, что-то надо делать для чего-то конкретного, но мы это не делаем. Поэтому сегодня мы поговорим о более приземленных вещах касательно тайны духовных дверей. Аминь. Я молюсь, чтобы Господь касался наши духовные уши, чтобы мы имели сердце, которое умеет слышать, чтобы у нас был дух ученичества, который знает, какую информацию надо принимать и как подходить к этому, для того, чтобы в будущем мы могли практиковаться в этом. Аминь. Итак, я хочу поговорить о некоторых вещах, связанных с дверями. Мы говорили о том, что двери и ключи, они связаны. Иногда мы говорим об открытых или закрытых дверях, не упоминая о ключах. Иной раз мы говорим о дверях, и мы имеем в виду и ключи. А иногда мы можем говорить о ключах или ключи, но не упоминать о дверях. Но на самом деле то и другое, они идут вместе, иногда очень раздельно, а иногда это одно и то же. Где есть ключ, там есть дверь. Где есть дверь, там есть ключ. А иногда, где есть ключ, двери не знаем, мы ищем. А иногда наоборот, мы знаем дверь, но мы не имеем ключи. Поэтому в прошлый раз и позапрошлый, особенно в прошлый раз, мы чуть-чуть говорили и о ключах. И мы открывали, что может быть ключи. Смотрите, мы можем иметь два места. И между, если одно место называем хорошее место, и другое место называем плохое место, почему мы называем одно хорошее, одно плохое? Если сопоставляя их, мы говорим, нет, это хорошее место, или и это плохое место, значит, между ними есть что? Есть граница. Если не было бы границы, тогда мы бы сказали, это место и плохое, и хорошее одновременно. Но если мы обозначиваем, что одно хорошее, другое плохое, значит, есть граница. А это значит, что чтобы нам иметь вход, или чтобы нам попасть с одного места в другое, должно быть что? Вход, отверстие, дверь. То есть должен быть переход. Именно вот этот переход, да, если этот переход, или это возможность перехода, если это имеет место там закона, то это называется дверь. А если незаконным образом это переход имеет там место, то это то, что мы читаем в Малахии, когда Бог говорит о десятине. Он говорит, не открой ли я небо. Там речь не идет о дверях. Я говорил об этом в воскресенье. Там речь идет о отверстие. То есть Господь что-то сделал, чтобы открыть, как дырочки, да, отверстие. Вот. Но если это место перехода законным образом там находится, оно называется дверь. Вот. Иногда, если узко или маленькое, мы используем слово форточки или окно. По сути, Библия использует в основном слово дверь. То есть это то пространство, которое дает нам идти из одного места в другой. И если это одно место холодное, а другое место там жарко, то посредством двери мы идем с места холодного, и посредством двери мы попадаем в место горячее или жаркое место. То есть в данном случае дверь
дает нам оставлять одно состояние, чтобы попадать в другое состояние. Дверь или ключи дает нам оставлять одно состояние, чтобы перейти в другое состояние. Запомните это. То есть в духе есть двери. Мы можем их не видеть ни духовно и ни физически. Иногда бывает, что здесь идет дождь, например, в центре Ростова, а в Александровке дождь не идет. Но когда ты едешь, если это происходит одновременно, да, есть интервал времени или пространства, когда ты начинаешь въезжать в территорию, где идет дождь или где не идет дождь. Правда? То есть в духе можно использовать такое выражение, как вход или дверь. То есть ты покидаешь одно состояние, ты попадаешь в другое состояние. Вот это мгновение пространства и времени в духе и называется двери. Порой это не обязательно конкретная дверь там есть. Нет. Это просто это мгновение времени и пространства. Называется дверь. Сейчас я докажу это через Писание. Поэтому наш дух может пребывать в одно состояние и через дверь попадать в другое состояние. Наш внутренний человек может действовать или находиться в состоянии плоти, и через мгновение времени он может попадать в состояние духа. Мы можем молиться, находясь в состоянии плоти, а в какое-то мгновение мы можем молиться и уже находясь в состоянии духа. Мы можем поклоняться Богу, находясь в состоянии плоти, а мы можем поклоняться Богу, находясь в состоянии духа. Всегда все в духе не начинается с духовным. Всегда все в духе, всякое духовное переживание начинается с обычного состояния. Это называется обыденное состояние и сакральное состояние. То есть мы можем взять вещь, обычная вещь. Когда мы берем эти вещи, они с нами находятся в состоянии плоти. Но в определенное время мы можем через дверь попасть с этими вещами в состояние духа. Вы со мной? Хорошо. То есть духовные двери не обязательно, что мы их видели. Это похоже на мгновение времени или пространства. Это как щелчок, который дает нам идти с одного состояния в другое. Это больше всего относится к нашему духу. Скажи состояние. Итак, одно состояние на другое. Также духовные двери, хотя мы можем их не видеть и не осознавать, они также дают нашему духу находиться в одном статусе и перейти на другой статус. Это даже не только к нашему духу относится. Я это докажу скоро. Это относится даже к нашей душе или даже к нашему положению в социуме. То есть определенные вещи могут стать дверью. Мгновенно. И мы переходим из одного статуса на другой. Или одного положения в другое положение. Это может переключиться с нашим духом, с нашей душой или даже просто с нашей жизнью. Итак, что это такое, которое мы, образно говоря, называем дверью или ключами, используя такую аналогию, как мгновение времени или мгновение пространства. Что это может быть? 3 вещи я хочу поделиться с вами сегодня, которые сделали нас очень сильно в духе. Прежде всего, это слова. Скажи слова. Скажи слова. Скажи слова. Давайте откроем местописание. Книга Откровения, 4 глава. Мы читаем с 1 стиха. Апостол
Ян, находясь в переживании пророческого откровения, говорит так. После сего я взглянул, и вот дверь открыта на небе. И прежний голос, говорящий со мною, я слышал, как бы трубно. И сказал, взойди сюда, и покажу тебе, чему надлежит быть после этого. И тотчас я был в духе. Аминь. Слушайте, он говорит, в видении он увидел открытое небо. То есть, слушайте меня, пожалуйста. Когда он видел открытое небо, как мы уже говорили от начала, вы помните, да? Небесная дверь открылась. Когда он это увидел, как вы думаете, он был наполнен, он был в духе или он был в состоянии плоти? В состоянии плоти. Оказывается, что находясь в состоянии плоти, мы можем видеть видение. Вот написано здесь. Почему мы отличаем это состояние? Потому что позже он заговорит о другом состоянии. Написано, что когда он увидел дверь и услышал, скажи услышал. Когда он услышал голос, зайди сюда. Как только этот голос сказал, зайди сюда, покажу тебе, чему надлежит быть скорее. Как только фраза закончилась, он говорит, тотчас я был в другом состоянии. Он не прикладывал усилия. Нет. Что переключили его, это было мгновенное время. Поэтому написано, он говорит, тотчас. В Библии слово тотчас означает мгновенно. То есть человек как бы не ополнился, как он уже находится в другом состоянии. Это значит, что это не было плодов его усилия. Это не было плодов его молитв в данном случае. Нет, кто-то переключил его, и он даже не заметил, как это произошло. Поэтому он не говорит ни об ангелах, ни о силе Божьей, он просто говорит, тотчас я был в духе. И каким образом он был в духе, что произошло? Значит, он был в состоянии плоти, и когда этот голос позвал его, как только этот голос замолчал, что-то произошло с ним. То есть этот голос был как раз дверь. Этот голос и обеспечивал для него как дверь ключ, как бы его переключили. Поэтому за мгновение времени и ока, за мгновение пространства, он очнулся в другом пространстве. Он понял, что это пространство свойственно только для духов. То есть он говорит, я был в духе, поэтому теперь я видел, находясь в другое измерение. То есть небо земли, земля неба, есть дверь. И эта дверь может быть открыта, но мы в небо можем не попасть. Но голос – это был ключ, который переключил его, что за мгновение ока он очнулся совершенно в другом измерении, он находился в другом состоянии. Скажи состояние. Итак, двери или ключи приводят нас, особенно нашего духа, с одного состояния в другой. Братья и сестры, мы, как христиане, даже об этом не думаем. Беда. Вы знаете, Бог всегда, Библия кричит, Бог не человек, Бог не человек, Бог не человек, Он дух. Ты поворачиваешься везде, Бога не видишь. Ты чувствуешь в себе, не чувствуешь его. Где же Он? Как же? Ты, как будто его нету. Потому что Библия говорит, Бог не человек, Он дух. И Иисус говорит, поклоняющийся именно Богу, который дух, который невестно, по-человечески, по плоти, вообще как будто его нету. Поклоняющийся или приближаясь к Нему, или те хотят угодить, общаться с Ним, они должны все это делать. В каком состоянии? Как ты туда попадешь? Ты закроешь глаза, Господь, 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 я в дух вхожу во имя Иисуса. Не войдешь. Ты должен знать ключи. Поэтому между состоянием плоти и состоянием духа, где Бог может общаться с нами в духе, есть что? Дверь. И есть для двери что? Ключи. Этот голос был ключом. Поэтому дверь была открыта на небе. Он это видел. Он находился в состоянии плоти. Меня иногда спрашивают, а что? Видения даже душевно могут быть? Очень много. Даже по плоти можешь видеть видение.
Я читаю об этом, он видит открытый. Ну хорошо, мы можем сказать, он был в духе, но первое измерение. Допустим. Но второе измерение, в духе требуются ключи. И чем более в духе попасть в небо, требовались ключи. Поэтому этот голос и был ключом. Итак, вывод здесь. Мы должны научиться быть внимательными, чтобы узнавать, какой голос или какие слова могут приводить нас с одного состояния духа в другой. Это то, чем занимался Иисус. Вы помните, когда спустили к нему, перед ним, парализованного человека? Он сказал, чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть и на земле прощать грехи, смотрите, стань! Он что, укол ему сделал, он массаж ему делал, и он сказал, стань, возьми постель твой и иди в дом твой. Как он закончил? Человек чувствует, что сила у него появляется. То есть это мгновенное время, когда он встал, это были переходный момент. Это были несколько секунд. То есть именно это слова Иисуса перевели этого человека с одного состояния в, скажи, слова. Мы не до конца оцениваем силу слов. Слова чаще всего это ключи, которые может привести жизнь человека с одного состояния в другой, который может прийти дух человека с одного состояния в другой, который может привести душу человека с одного состояния в другой, который может привести тело, здоровье человека. Ну хорошо. Если мы откроем малый пророк Иаиль, 3 глава, но мы будем читать много, не будем читать много, у нас не так много времени. 10 стих, Иаиль 3:10. Перекуйте орала ваши на мечи и серпи ваши на копье. Слабый пусть говорит, я силен. Это Бог говорит так. Бог говорит, слабый пусть говорит, я силен. Но до этого он говорит, вы берете меч, да? Вы подтачиваете, вы берете копье, вы держите на готовой. Но у вас должна быть дверь, чтобы победить. Я читал об этом. Вы берете мечи, вы точите, враг идет. Вы берете копье, вы на готове. Но чтобы вы двинулись и начали побеждать, он говорит, когда вы начнете, чтобы делать шаг, вам надо говорить, высвободить слова. Сказать, я силен! И бежишь против врага. Победа обеспечена. Почему? Потому что как только ты говоришь так, все, что ты имеешь, и оружие, и копье, ты переводишь все это в другом состоянии. Они становятся духовные орудия. Поэтому Библия говорит, пусть слабый скажет, я, это переключение. Слова в данном случае как ключи, которые приводят тебя, как дверь, которые приводят тебя с одного состояния в другое. Скажи состояние. Братья и сестры, наша жизнь – это сплошное состояние. Это то, что мы порой называем связанное состояние, такие слова, как настроение, да? Да у меня нет силы, чтобы делать то и другое. Состояние. Состояние. Если кто-то будет говорить, ну я верующий, мне никакие состояния не нужны, он лежит, он даже не понимает, о чем он говорит. Быть в духе – это состояние такое. Ходить по плоти – это состояние такое. Многие дары проявляются, особенно дары пророческие. Они связаны с состоянием. Если человек дары пророческий, и находясь на служении, во время молитвы или поклонения, он сидит в тоске или у него плохое настроение, это дар никогда не проявит себя. Скажи состояние.
Поэтому Бог говорит, пусть слабый скажет «я». Он говорит, возьмите мечи на готовое, возьмите копье на готовое. Но потом сразу надо сказать «я силен». И тогда, когда ты провозглашаешь «я силен», и сам, и все, что ты имеешь, ты приводишь все это в другом состоянии. Хорошо. Давайте я прочту еще одно местописание. Хорошо. Я, наверное, не буду читать. Я напомню просто. Давайте отметьте, пожалуйста. Числа. 22 глава. С 5 стиха. Ну, можно прочитать 10 или 12. Вы знаете эту историю. И послал царь Валак послов свои к Валааму. Помните, да? Потом он говорит, народ израильский, я вижу, что они с Богом. Вот они тут живут теперь возле меня недалеко. Они победили того. И они умножаются, их много. И они становятся крепкими. Пожалуйста, приди сюда, Валаам. Прокляни меня этот народ. Потому что когда ты проклянешь, этот народ ослабеет. Что такое проклятие? Слова. То есть, когда ты произнесешь определенные слова, чем более я замечал, что кого ты благословляешь, он благословлен, кого ты проклинаешь, он проклят. Поэтому приди сюда, прокляни меня этот народ. И тогда я побежу его. То есть, эти слова, которые мы называем слова благословения, они приводят человека с одного состояния в другое. Он знал об этом. Он сказал, когда ты проклянешь этот народ, я начну побеждать, они станут слабее. Вау! Они нормальные. Им не сделали уколы какие-то, чтобы они мускулы атрофированы были. Им не перестали кормить хорошей едой. Но из-за слов, которые этот человек провозгласит над это нас станет слабее. Когда они пойдут на войну, не смогут. Как это возможно? Потому что эти слова приведут их с одного состояния в другое. Скажи слова. Слова это ключи. Это мощные ключи. Они приводят все с одного состояния в другое. Скажи слова. Скажи состояние. Мы должны научиться владеть словами. Мы должны научиться закрываться от плохих слов. Мы должны научиться открываться для хороших слов. Мы должны научиться искать и охотиться за хорошими помазанными словами, которые приведут нас с одного плохого состояния на хорошее. В наше поколение мы не до конца оцениваем силу благословения. Вы заметите, особенно в Библии, большинство благословений, большинство, она совершалась через слова. Через слова. Когда Асаф плачет перед отцом, говорит, отец, у тебя только одно благословение. Это не была вещь. Знаешь, что папа умрет, они эти вещи могут распределить между собой. Он не говорит о том, чтобы оставили ему 100 пар волов. Нет. Он плачет, взрослый человек плачет за некоторые слова, которые желали выйти из уст отца. Мы сегодня так не живем. Мы убьем друг друга ради дома, который родители оставили нам. А то, что он, умирая, может быть, даже проклинал или с нами не заговорил, мы об этом забудем. Но они забывали о 12 пар волов, чтобы искать перед смертью, заговорить что-нибудь во благо мне. Потому что они знали, именно эти слова, которые называются слова благословения, они переведут его жизнь в другом состоянии. Скажи слова. Скажи состояние. Охотимся ли мы за хорошими словами? Наблюдаем ли мы, когда нас благословляют и нам говорят хорошие слова? Берем ли это к сведению и носимся с этим в сердце теперь?
или нас вчера благословили, сегодня даже забыли, какими словами нас благословляли. Поэтому мы не можем, даже попадая в хорошее состояние из-за благословения, мы не можем сохраниться там. Потому что, чтобы сохраниться там, надо помнить и утверждать то, что помогло нам войти туда. Скажи, нет, меня благословили. Нет, я это имею, потому что меня благословили. Благословение того человека на меня почует. Поэтому это мое. Все, никто не выгнет тебя туда. Но мы даже не помним, почему мы попали в это состояние. Мы не помним, какими благословениями, которые были ключи для нас, чтобы мы попали туда. Мы не помним. И наоборот, где нас проклинали или говорили слова плохие, что мы скачали вниз. И мы даже не помним об этом. Мы помним, мы осознаем, куда мы скатились, но мы не помним, мы не знаем, какими везде. Чтобы попасть в хорошие места, в духе или в плохие места, всегда есть ключ. По-другому не бывает. Жизнь такая. Не может быть, что здесь это хорошее место и рядом плохое место, чтобы не было между ними ограничения. Не было. Тогда эти места не были ни плохими, ни хорошими, они были одно и то же. Раз мы идентифицируем их раздельно, значит есть что-то, которое разделяет их идентификацию. И чтобы попасть с одного в другой, должен быть проход, вход, выход. Это дверь. Одна из мощнейших дверей на земле. Это слова. Скажи слова. Это Валак знал об этом. Он говорит, прокляни этого человека, это народ. Как только ты проклянешь, они попадут в другое состояние. Я буду побеждать их. Они станут слабее. Там написано дальше. Слушай, ну, Григорий, ну ты утрируешь. Хорошо. Когда он готовился, чтобы идти проклясть, Бог пришел и сказал, ты что? Если, слушайте меня, пожалуйста, Бог не человек. Он мудрее нас. Если он знал, что народ все благословлен, и как бы этот Валам с утра до вечера не проклинал, если Бог видел, что ничего не будет, он бы не выступал. Он бы не выступал бы. Он сказал, худешь? Да, бесполезно. Бог знал, что слова приведут этот народ в другое состояние. Некоторые состояния, в которых мы находимся, слушайте меня, пожалуйста, я не утрирую. Я не говорю, что все зависит только от этого. Нет. Некоторые состояния, в которых мы находимся, кто-то говорил слово. Некоторые состояния, где находится, от кого-то ты слышал слово. Кто-то провозгласил слово над тобою. Может быть, не в этом поколении, может быть, в прошлое поколение. А может быть, человек, который рядом с тобой, или который недавно вы были вместе. Кто-то сказал слова, или ты сам говорил слова. Твои собственные слова приводят тебя с одного состояния в другое. Слова о твоей семье, которые ты говоришь о твоей семье, отношения с женой или с мужем, приводят вашу семью, ваши отношения с одного состояния на другой. И это не постоянная вещь. То есть сегодня мы можем словами переместить себя сюда, а в следующем году своими же устами, другими словами мы можем переместить себя сюда, потому что власть перемещения с одного состояния в другое находится где? Жизнь – это состояние такое. Когда человек умирает, он впадает в другое. Конечно. Конечно. Помоли за себя. Скажи, о Господь, научи меня владеть этими ключами. Научи меня охотиться за этими ключами, которые будут переводить меня с одного состояния плохого на другое состояние хорошего. Во имя Иисуса. Это первое. У меня есть много местописаний
в этом ключе, но не будем читать. То, что я прочитал, достаточно. Смотрите. С одного места в другой дверь или ключи могут быть слова, как мы уже продемонстрировали. Другие двери или ключи могут быть не слова, а действия или дела. Скажи действие. Скажи действие. Скажи действие. Итак, кроме слов, Бог дал Вселенную и на небе, и на земле использовать другие ключи или двери. И мы называем это действиями или дела. Хорошо. Вы Библию хорошо читаете и много мест Писания знаете. 3 Царств, 19, с 19 стиха. Там есть история о том, когда Бог возвращает Илью в город после преследования или страха. Там даже преследование было. Страха от этой женщины Изавели. Бог говорит, когда ты вернешься, найди Елисея. Он будет служить вместо тебя. 3 Царств, 19, 19. И написано, когда он вернулся в город, он взял милет, кинул на него. И когда вы читаете с 19 стиха, 20 стих мы читаем. И оставил Елисей волов, и побежал за Илью, и сказал, позволь мне поцеловать отца своего и матерь свою, и я пойду тогда за тобою. Илья сказал Елисею, пойди и приходи назад из-за того, что я сделал тебе. Илья был очень таинственный человек. Почему не сказать просто ребенку, что Бог мне сказал, что ты будешь пророк вместо меня? Зачем такие сложности? Вы заметите, это пророк мало чего говорил. То, что вы читаете, часто он говорит перед царем. Он всегда молчал. Только когда Бог говорит, иди к Ахаву, он приходил, так говорит Господь. Или кому-то так говорит. В основном ничего. Много он знал, Бог много ему открывал. Он ничего не говорил. Есть такие пророки. Поэтому Бог сказал, он будет вместо тебя. Он нашел его. Посмотри, это он. Все это происходит в нем. Кинул мать и пошел дальше. Делал вид, а тот побежал. Позволь мне попрощаться с родителями. Он говорит, иди и вернись из-за того, что я сделал с тобой. А почему не сказать из-за того, что Бог тебя призвал? Видите, иногда нелегко войти в свое призвание. Потому что, вы помните, я говорю об этом, большинство путей входа в твое призвание связано с кем-то. Это не всегда мы можем узнавать, с кем оно связано, и что он сделал над нами, что он уже включил, открыл дверь. Он и не говорил ему. То есть не всегда дверь или ключи являются слова. Иногда это действие или дела. В Библии вы видели это во многих местах. Он пришел, кинул мантию и сделал вид, что он идет своей дороге. Этот парень сообразил. А потом, что он говорит? Иди, возвращайся из-за того, что я сделал над тобою. А что он сделал над ним? Благословил его, пророчился над ним, молился. Нет. Он мантию кинул. Это действие, много говорил, это был вход в другой сфере жизни. Елисей знал это. Поэтому он распрощался со всеми, и с волями, и с коровами, и пошел с ним. Но заметьте, когда он прилепился к нему и начал жить вместе, он ни видения не видел, ни пророчествовал, ничего не творил. Библия говорит, что он был для него как помощник, как маленький диакон, личный диакон. И все. Но с того времени, как только он получил, кинул на него мантию, он распрощался со всеми, он вошел совершенно в другой измерение жизни. Это была другая жизнь. Плодов еще не было, но он уже вошел в другое измерение жизни. Итак, действие приводит нас с одного положения или статуса на другой. Давайте я приземлю это, чтобы стало очень понятно. Люди
неважно, в какие условия встретились и спали вместе. Если эта девушка забеременела, неважно, в браке, не в браке, неважно. Случайно, не случайно, неважно. В пьянстве или в трезвости, неважно. Если она забеременела и родила, в то мгновенное времени, когда она рождает, этот человек, мальчик, кем становится? Отцом. Хочет ли это, не хочет, и его уже не спрашивают, потому что действие произошло. Потому что действие произошло. О Бог, научи нас соизмерять свои действия, которые мы делаем, и соизмерять действия, которые люди делают над нами, чтобы обезопасить себя. Есть определенные действия, которые делают над нами, которые приводят нас именно в другой статус. Есть определенные действия, которые мы можем совершить над другими, которые через это мы включаем механизм, мы переключаем их, и они попадают в другой статус. Есть действия, которые мы можем делать в своей собственной жизни. Это действие дает нам, как вход в совершенно другой статус. Поэтому мы могли это случай сказать. Этот человек сидит и говорит, я не планировал быть отцом сейчас. Но из-за одно действие он попал в этот статус, который он не желал. Скажи действие. Много или большинство действий людей на этой земле – это ключ, который открывает нам дверь, чтобы за мгновение ока мы попали в другой статус или положение. Скажи положение. Поэтому прежде чем совершить определенные действия для себя, над собой, в своей жизни, прежде чем совершить определенные действия над другими, над кем-то, подумай 1000 раз и поручись водительством Духа Святого. Потому что совершая действие над кем-то, не только ты его приводишь в другой статус и положение, и ты сам себя тоже приводишь себя в другой статус и положение. Скажи действие. Приводит нас с одного статуса в другое. Приводит нас с одного положения в другое. Насчет беременности я это уже доказал. Точно так же происходит везде. Точно так же происходит везде. Как только Адам и Ева съели, совершили действие, съели, проглотили, в это мгновение времени они попали. Они стали в другом статусе. Они уже сожалели об этом поздно. Это действие совершилось. Что за действие было? Съесть. Как только они съели, они переключили и как бы перемесли. Раз все, они попали в другое положение, в другой статус. Соответственно, этого положения они начали прятаться, появились страхи. И все, что бывает именно в этом положении у людей. Когда они были в другом положении, в другом статусе, страхи, стеснения, обвинения друг друга, им не были знакомы. Они не знали это. Как только они съели, все, это был ключ, который привело их в другое положение и состояние. Все. Чувства, которые не было у них, они появились. Стыда, страхи, которые они не знали. Первый раз творение Божье в лице Адама и Евы узнали, что такое страх. У них не было. Им не было свойственно. А откуда это появились? Потому что они попали в другое место. Почему? Действия совершили. Большинство действий приводит и людей, и страны, и семьи, и много чего, и вещи с одного положения в другое. Что такое, как мы можем объяснить чудо с причастием или хлебопреломлением? Это хлеб, который мы купили.
это виноградный сок или вино, которое мы принесли. Из магазина. Сделали где-то там, не знаю. По-простому, по-человечески, по-плотью. Но как мы взяли, и вся церковь простирали руку, и совершили определенные действия молитвенно с верой. Как только мы закончили, это становится что? Кровь Иисуса. Действие крови Иисуса и действие тела Иисуса. Действие совершили. Когда мы не совершали это действие, этот хлеб лежал там, был как хлеб. Можете взять, делать все, что хотите, Бог не накажет. Как только совершили молитву, сказали, аминь, все. Теперь сделай с этим что-нибудь. Бог скажет, так, ты мое тело терзаешь? Действие, скажи действие. Она приносит вещи и нас, и общество в другом статусе, в другом положении. Действие, определенные действия, это дверь и ключи. Итак, проявление духовных способностей связано со знанием того, что я говорю. Как бы ты ни мечтал, что у тебя есть большие дары, будут развиваться, я на твоей стороне. Но если ты не знаешь, как слова переключают или переводят людей с одного состояния в другое, как определенные действия, особенно продиктованные Духом Святым, переносит все в измерение мистики, ты никогда не будешь это делать. Твои дары, они есть у тебя, я-то не против этого. Я знаю, что у вас есть. Но они лежат там в состоянии плоти. Чтобы они духовные. Они не могут проявиться, когда ты находишься в этом статусе. Тебе надо попасть в другое измерение. То есть тебе надо ключ. Ты можешь перевести себя туда. Ангелы могут перевести тебя туда. Слова других людей могут перевести тебя туда. Чтобы навести на человека страх, не требуется много. Скажи ему слова страхи. Ты переведешь его в другое состояние. Чтобы привести человека в состояние смелости, не требуется много. Сделай что-нибудь перед ним. Когда он это увидит, он укрепится, станет смелым. Слова, действия или дела – это ключи. Хочешь поставить себя, есть два состояния перед Богом. Ну, разные состояния. Есть одно положение, когда Бог ничего тебе не должен. Как сейчас я. Бог сейчас мне ничего не должен. Кроме только я должен ему что? Страх Божий и послушание и любовь. Он со своей стороны все уже делает для меня. Все. Я теперь мы должны. Но я могу сделать определенные действия, и как только я это сделаю, в это мгновенное времени Бог станет мне должен. Скажи, это звучит слишком дерзко. Это в Библии написано. Если я сейчас выйду и найду реальные бедные, я дам ему 2000 рублей, который с трудом сам носил в кармане, потому что много чего планировал купить. Но я отдал это как жертву, я покормил бедного. Как только он сказал спасибо, Бог становится должником мне. Где написано? В Библии. Я совершил действие. Иисус сказал, 70 учеников, вот власть и сила, идите, делайте мою работу. По пути не приветствуйте никого. Я не сказал, что мы никого не приветствовали. Нет, я не о нас говорю. Я говорю об Иисусе и его учениках первый. Почему Иисус так сделал? Елисей берет свою палочку, которую он носил, жезл, дал слуге, сказал, ребенок умер, беги, он моложе, беги впереди меня, пока я дойду. Ты уже можешь воскресить его, просто ты не сможешь, но возьми мой жезл и положи его тут, где ребенок дышит. Проснется, он знает себя, он знает, что он имеет. Он воскрешает мертвых. Он знает это, он пророк. И он говорит, ну по пути не приветствуй никого. Если тебе скажет здравствуйте, не отвечай. Если тебе протянут руку, не бери. Потому что если это действие совершится с тобою, моя жезл в твоих руках потеряет силы. Как это? Скажи действие. Скажи, о Бог, я умоляю Тебя. Помоги мне взрослеть в духе. Научи меня.
Научи меня распознавать действия от меня самого или от других людей. Научи меня этой мудрости во имя Иисуса. Скажи действие или дела. Большинство наших действий или дела приводит нас с одного статуса на другой, с одного положения в другой. Точно так же положение помазания. Ты не можешь раскрыть помазание, если не были совершены тобой определенные действия. Или ты сам это совершаешь, или кто-то совершает над тобой. Слова, действия или дела. Следим ли мы за тем, какие дела совершают над нами или по отношению к нам? Не разбираемся даже в этом. Следим ли за тем, какие действия совершают над нами в церкви или на улице, или где-то? Мы даже не следим за этим. Может быть, кто-то проходил рядом, посмотрел на тебя и сделал вот так. И ушел. Сказал, ха-ха-ха-ха, посмеялись и забыли. А откуда ты знаешь? Может быть, он был ангелом. И выслал на тебя благословение. Ты не можешь это знать. Если ты не наблюдательным, верующий, он бодрствует. Как вы думаете, что это слово бодрствовать? Бодрствовать не всегда означает не грешить. Это один из элементов состояния бодрствования. Значит, мы можем спать ночью и бодрствовать. Что нас говорят, что во сне не грешите? Нет. То есть бодрствовать – это не всегда грех. Не всегда связано с грехом. Будь бдительным. Конечно, это трудно. Потому что тогда надо только вот так ходить везде. Это трудно по-человечески. Поэтому можем это возлагать на Духа Святого. Говорит, Господь, я не могу быть бдительным. Я вообще человек. У меня не получится все видеть, все контролировать, не получится, я тогда сойду с ума. Но ты помоги мне в нужное время, чтобы я мог зацепить это, чтобы я мог это уловить, чтобы я мог в нужное время. Потому что не всякое действие приводит нас, но есть какие-то действия, аминь, которые мы сами делаем или кто-то делает. Не всякое слово приводит нас с одного состояния в другое, но есть некоторые слова. Дух Святой, пожалуйста, помоги мне. Я всего лишь человек. Так много чего делает надо мной, говорит мне, и я сам говорю. Но когда что-то нужно, которое поможет мне прийти на другой, если даже зло хотят привести меня в состояние злое, Господь, дай мне сердце, которое может уловить это. Это наша молитва. Конечно, тебе не должен ходить вот так, теперь не получится. Но Дух Святой может помочь нам. Дух Святой может помочь нам. Потому и сказано, что Он есть помощник нам и наставник. Он может наставлять и помогать. Третье, что я хотел еще здесь добавить. Так, первое, что мы сказали, дверь, как и ключи, переводящие нас с одного места на другое, с одного состояния в другое состояние. Это может быть хорошее в плохое или плохое в хорошее. В духе это не считается. Потому что зло и добро, она действует здесь. Что может привести нас с одного статуса в другой статус? Или положение в другое положение. Итак, слова. Итак, действия или дела. Аминь. Третье, которое является ключами, которые мы тоже должны усвоить, это атмосфера. Скажи атмосфера. Скажи атмосфера. Давайте я чуть-чуть объясню, чтобы понять, какую атмосферу мы имеем в виду в данном контексте. Атмосфера или
условия или ситуации. Смотрите, если два человека ссорятся на повышенных тонах с матами, и со стороны этого человека подключается 3, чтобы поддержать его, они тоже орут. И это один позвали тоже 3. Вот теперь тут 4, тут 4. И они орут друг на друга. Когда ты приходишь и стоишь рядом с ними, и слышишь эти вопли, эти слова нецензурные, эти драки, эти сопли, эти крики, что ты будешь чувствовать на себе? Ты будешь чувствовать себя комфортно? Нет. Ты попал в другую атмосферу. Слушайте меня, пожалуйста. Духовное измерение очень чувствительная к атмосфере. Вот. В данном случае я объясняю, что за атмосферу мы имеем в виду. Не атмосфера воздуха, в которой мы живем. Нет. Вот. Как вот это то, что мы создаем, то, что люди могут создавать. Обстановка, ситуация. Вот. Вот эта атмосфера. Слово общее подходит атмосфера. Вот именно эта атмосфера. Когда атмосфера... Почему апостол Павел говорит, что мы церкви не имеем привычки спорить? Знаете почему? Потому что если будем спорить, при спорах мы создаем определенную атмосферу. Итак, эта атмосфера открывает определенные двери, которые переведет нас с одного состояния в другой. Или с одного статуса в другой. И также приводит движение духов. И некоторые духи, которые были как бы вдали от нас, когда они проходили мимо нас, они видели нас в таком состоянии, в таком положении, что им нельзя было до нас дотронуться. Но когда мы создали эту атмосферу, они видят нас, что теперь мы находимся в состоянии, где они могут нас трогать. Если, например, люди говорят друг другу слова любви, если они долго говорят друг другу слова любви с искренностью, насколько они могут, каждый со своей стороны, открыто, создается определенная атмосфера. Поэтому, когда ты идешь в гости, если Бог поможет тебе, мы не всегда можем это чувствовать. Иногда это просто наш фальшь. Но если мы попросим, чтобы Дух Святой помог нам, мы можем почувствовать атмосферу этого дома. Ты можешь знать, что в этом доме люди живут в любви. Даже молча, они сидят рядом с тобой. Сама атмосфера. Атмосфера – это прежде всего не духовная вещь. Нет. Атмосфера – это нейтральная вещь, но она может влиять на дух, на душу и на духов. Именно атмосфера может включить Духа Святого, действуя через тебя. Именно атмосфера, которую мы создали или кто-то создал, может сделать так, что нечистые духи начинают нападать, атаковать тебя. Скажи атмосфера. Скажи атмосфера. Хорошо. Ну хорошо, в нашей жизни, чем же мы можем пользоваться иногда, чтобы создавать определенные условия или атмосферу? 4 царство. 4 царство, 3 глава, мы читаем с 13 стиха. «И сказал пророк Елисей царю израильскому, что мне и тебе? Пойди к пророкам отца твоего и к пророкам матери твоей». И сказал ему царь: нет, потому что Господь созвал сюда этих 3 царей, чтобы предать их в руки Моава. И сказали Елисей: жив Господь Саваоф, перед которым я стою. Если бы не посчитал Иосафата, царя юдейского, то я не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя. Но теперь позовите мне гуслиста. И когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея, и он начал пророчествовать.
paklanienie. Пришли 3 царя, только Иосафат и Елисей уважали. А другой царь, они были всегда в ссорах. И он сказал, я не хочу тебя видеть. Нет. Тут Иосафат, мы идем на войну, выиграем ли мы? Может быть, не надо, но скажи что-нибудь от Бога. Хорошо. Видите, интонация, в которой он разговаривал, это не было расположение его сердца к служению. Это так же мы делаем. Только что поссорились, а потом нас пригласили. Помолись за вас во имя Иисуса. Ничего не будет. Ты находишься в должном состоянии. Это не та атмосфера молитвы. Есть атмосфера молитвы, есть атмосфера поклонения, есть атмосфера делиться словом, есть атмосфера творить чудеса, есть атмосфера, когда надо изгонять бесов. Для всего требуется должная атмосфера. Разговаривая в этой интонации с этим гневом, он сказал, ну хорошо, ради Иосафата я вам послужу. А что, он закрыл глаза, начал пророчествовать? Нет, он не может въехать, надо ключ. Надо создать атмосферу. И тогда сказал, позовите музыканта. Музыкант начал играть. Мы не знаем, сколько часов или минут он там пел и играл. Когда он пел и поклонялся, он ввел поклонение. Именно в этой атмосфере поклонения сердце растаялись, и сердце пророка успокоилось, и Дух Божий коснулся его. Он начал пророчествовать. Ты не можешь изгонять бесов, исцелять больных, учить, пророчествовать, приглашать людей в церковь, свидетельствовать в любой атмосфере. Нельзя. Надо улавливать атмосферу. Надо улавливать. Если вы заметите, иногда люди задают мне вопросы. И когда я чувствую этот вопрос сложно, тут требуется определенное учение. Я говорю, хорошо, если Бог позволит, я вернусь к этому. Если вы будете внимательны, вы порой слышите от меня, это не потому, что я отказываюсь. Нет, я хочу поделиться с вами, но я знаю, что это не сейчас. Сейчас, может, атмосфера такой, что я могу дать вопрос-ответ коротко. Но я чувствую, что дальше Бог не позволяет мне. Я говорю, другой раз мы вернемся к этому. И тогда я готовлюсь, я молюсь за это. И когда я стою здесь, это атмосфера для учения. Любой вопрос получит ответ. Даже то, что я не знал, Дух Святой подскажет мне тут же. Атмосфера такая. И когда я окунусь в этом, я не могу сейчас изгонять бесов. Не потому, что я не могу изгнать, я смогу. Но тогда я скажу, давайте сделаем перерыв, начнем молиться, поклонимся. Я позову другую атмосферу, чтобы в этой атмосфере, соответствие изгнания, мы начали это делать. Мы делаем это в воскресенье. Когда мы вошли в поклонение, и потом следом слова и провозглашение, мы создали, и я часто говорю, я чувствую помазание здесь. Все, значит, это другая атмосфера. Но, понимаете, я скажу вам тайну. Колдуны делают то же самое. Почему? Потому что они духовные только на то лагере. Просто наоборот. Но духовностью они занимаются. Ну, а мы хотим заниматься духовными вещами с лагеря Бога, оставаясь на плоском уровне, не зная, что же надо делать, как ключи, чтобы въехать в другую атмосферу. Скажи атмосфера. Поклонение, да, это наше выражение нашей любви, восторга и благодарения Богу прежде всего. Но мимоходом мы можем также воспользоваться этим, чтобы она создала определенную атмосферу. Молитва, да, наша молитва – это общение с Богом и просьба о том, что нам не достает, мы нуждаемся в помощь. Господи, где ты? Но мы также можем воспользоваться молитвой, чтобы создать определенную атмосферу. И в этой атмосфере молитвы что-то другое начнет происходить. Поэтому чаще всего мы можем активировать. Меня кто-то спрашивал, на нас, на церковь Иисуса Христа, по великой милости Божией, так много форм ограды и защиты. Кровь Иисуса защищает нас. Аминь. Ангелы Божьи ополчатся вокруг нас. Аминь. Благословение покров церкви.
В какой церкви? А там покров защищает нас. Много чего. Наши собственные молитвы или ходатайства друг за друга защищают нас, да. Но видите, что мы очень уязвимы. Почему? Меня этот вопрос всегда задаю, я сам задаю, Господи, а почему? Куда мой ангел смотрит? Когда меня демон атакует, я не могу понять, куда кровь делась. Слушай меня. Господь дал мне это увидеть. Каждая форма защиты действует в определенной атмосфере. В определенной атмосфере. Каждая форма исцеления происходит в определенной атмосфере. Ангел, который спускался в эту купальню, та же вода. Но когда ангел спускался там, никто не исцелялся. Но когда ангел возмущал, скажи возмущал, это прообраз создать атмосферу. Это та же вода. Но когда ангел возмущал, и была возмущена вода до пика, как только вот это туда, молитва, соответственно, какие бы болезни он не был одержимый, он получит мгновенно чудо. Как только вода успокаивалась, атмосфера, все. Кто спускался бы там, хоть он постится 40 дней, ничего не будет. Скажи атмосфера. Атмосфера – это дверь или это ключи, который может привести нас с одного состояния в другое. Атмосфера делает тебя духовным. Ты и я, мы не можем быть духовным 24 часа каждый день. Нет такого. Мы порой бываем плотскими, а порой бываем душевными. Поэтому порой даже нам не верится, что мы верующие. Порой ты творишь вещи, что я не творю, Господи. Как страх Божий куда-то девается, что ли. Ты бьешь себя, суди себя, кается, Господи, что со мной было? Но определенная атмосфера, когда ты находишься, например, на поклонении, такие гадкие мысли и желания к тебе даже не поступают. А если они поступают, ты даже не зацикливаешь, они проходят, как бы сама по себе. Но вне этого состояния, они как навязчивые. Ты не знаешь, куда деться от этих плохих намерений. Состояние. Потому что атмосфера. Итак, мы видим пророк, который говорит на повышенной интонации с царями. Но чтобы успокоиться и начать служить в духе, ему нужна атмосфера. Говорит, позовите гуслиста. Когда было поклонение, атмосфера изменилась в духе. И все, свобода пришла именно в его сердце, и он мог ориентироваться в духе. И помазание, дары, способность сверхъестественное начали двигаться. Атмосфера. Когда пасторы были храм Соломона, принесли очень много жертв. Несколько тысяч овнов, баран, там быков. И при поклонении и излияние этих кровь телецов, кровь овнов в храме были созданы определенная атмосфера. И написано, что слава Божия, соответственно, спустилась, что они не могли шевелиться. Слава Божия была ощутима, как облако густое, которое можно потрогать. Они почувствовали, что как будто они в скафандре не могут шевелиться. Слава Божия спустилась очень сильно. Почему? Потому что там была создана определенная атмосфера. Через многочисленные излияния крови тельцов, овнов и поклонения. Она достигла апогея и что-то переключила. Это место, которое построили кирпичами, там слава Божия не спускалась. Как только они это сделали, все. Они создали атмосферу, и Бог спустился туда. В своей собственной персоне. Слава Божия была там ощутима. Скажи, атмосфера. Плач и сокрушение создает атмосферу. Нет, подождите.
Mina верить. Знаете, есть дети, которые называются, они плаксивые. Если что-то ему, родители, мама и отец, они родили ребенка, теперь ему 3 года или ей. И полюбилось ему что-то там купить. Родители сказали нет, и мы объясняем даже, что денег нет, ему пополам, есть у нас деньги или нет, мы родители. И падает на колени, и крутится, и валяется, кричит часами, и пупок ваш надулся. Что не давай, кричит. Как вы думаете, он создает атмосферу? Мы начинаем нервничать. Даже ты вернулся с церкви, после глубокой молитвы и смирения на сердце, как только приходишь домой, ты начал успокаивать, даже молиться. А если он продолжает, скоро тебя переключат. Ты начал чувствовать раздражение, ты попадаешь в другую атмосферу. Очень просто. Очень просто. Все великолепно рядом с нами. Очень просто. Конечно, слезы и вопль создает атмосферу. Когда много слез и вопля. Поэтому Бог говорит, назначите пост, поститесь. Если народ мой смирится, будет вопиять. Он говорит, народ должен создать атмосферу. И тогда что будет? И тогда что будет? Я исцелю их землю. Потому что атмосфера будет такой, что исцеление будет иметь место. Скажи атмосферу. Итак, мы призваны создавать необходимую атмосферу. Я назвал это в прошлый раз климат. Мы призваны создавать определенную атмосферу. Мы можем создавать атмосферу через вопли и слезы. Когда мы создаем атмосферу через вопль и слезы к Богу искренне, демоны не могут дотронуться. И Бог услышит. Мы можем создавать атмосферу через посты и молитвы в сокрушении, в смирении. Пост создает атмосферу и для себя, и для благодати Божьей. Мы можем создавать атмосферу, благоприятную атмосферу в нашей отношении с Богом через молитвы. Когда мы закрываемся вдвоем, троем, или в команде, или один, на колено молимся, Господь, пожалуйста, Господь. И ты много молишься в определенном месте. И ты часто молишься в одном и том же месте, в глубоком сокрушении. Ты открываешь атмосферу в этом месте. Вы теперь вспоминаете, о чем я говорил. Поклонение. Если поклонение идет из глубины сердца, не просто формально, но из глубины сердца, с полной отдачей. Если мы это делаем, если мы это делаем, через час-два создается атмосфера. А если люди любят или умеют создавать эту атмосферу, у них будет получаться через полчаса, через 15 минут. Поэтому вы видите, некоторые могут петь песни 3 часа. Я слышу, как-то некоторые церкви, они поют песни, поклоняются, там 2 часа, 3 часа. Вот. А другие могут петь 1 час. И вы заметите, люди начнут пророчествовать в зале. Почему? Они умеют притягивать и создавать эту атмосферу. Иногда ты можешь зайти в зал, где люди молятся целый час. Как ты зашел, так и выйдешь. Но иногда ты можешь зайти в зал, где люди молятся. Полчаса они молятся. Ты заходишь туда, как будто там, как дождь, что ли. Что-то атмосфера другая. Ты чувствуешь, даже тебе сделать не хочется. Ты окунаться сразу в смирение перед Богом. Как будто бы они на небе находятся. Я это чувствовал, когда я учился. Когда был Кеннет, африканец, который помог нам развиваться. Когда я приходил к нему домой, он говорит, сейчас давай будем молиться. А он начал падать на колени, плакать. Сразу я чувствую, как будто меня потащили на небо. Это что? Я не мог это понять. И когда я приходил, если они уже начали молиться, уже полчаса, уже час, я заходил в это общежитие. Как будто бы не они, как будто другие. Но вчера они были другие. Сегодня иные. Атмосфера. И я научился окунаться в этом. Поэтому, когда ты молишься, и человек заходит, он даже чувствует, что там, где ты молишься, ты создаешь другую атмосферу. Конечно. Но вы заметите, мы молимся, бесы могут прийти, потрогать, и уйти.
Alinicha walichonsut. Yani думаешь, когда Иисус молится, какой-то демон могут приблизиться к нему. Нет, он создавал атмосферу. Может быть, он не кричал. Мы читаем в Гефсимане, да? В Гефсимане он кричал? Нет. Он как бы шепотом стенал. И некоторые слова говорил, и то же самое, и повторяли 3 раза. Немного. Он стенал. И написано, что пот превращался в... И дальше написано, и появился ангел, который что делал? Он создал атмосферу для проявления ангелов. Вы заметите, что наши молитвы не проявляют ангелов. Мой наставник говорит, ангелы, которые прорываются к нам, чтобы переносить нам вести или послания, они делают это время от времени, они с нами не живут. А есть другие ангелы, ангелы церкви, ангелы, которые Бог представил к тебе как ангелы-защитника. Ангелы, если ты в служении находишься, ангелы служебные, они постоянно почти что с нами. И нам не обязательно, чтобы пророк открыл нам глаза, как Елисей, чтобы мы увидели их. Но мы можем создавать атмосферу, чтобы мы можем видеть их постоянно, в любое время. Потому что они раскрываются для нашего духа при определенной атмосфере. Понимаете, здесь есть волны и радио, и телевидение. Но мы в воздухе не слышим голоса радио и не видим картины телевизор. Хотя тут есть воздух, который является тоже субстанцией, и можно это сделать. Но нету. Как только мы возьмем телевизор, или даже планшет, или даже телефон, и мы настроим на определенную волну, оказывается, эти волны здесь и были. Но как только мы включим, то есть мы поставим дверь, через эту дверь эти волны, да, начнут влюбляться к нам через картины. Эти картины, мы сидим здесь, канал 2, Россия 1, Россия 20, они летают, они касаются нас. Но у нас нет информации о том, какая сейчас передача идет на 24. Но когда мы возьмем телевизор, телевизор становится ключ или дверь. То есть для всего требуется только ключи. Всякое обетование Божие, они да и аминь. Но есть ключи для этого. Я поставил себе задачу раскопать их. Давайте поставим общую задачу раскопать эти ключи и начать пользоваться ими. Слова могут быть двери и ключи. Действия или дела могут быть двери и ключи. Атмосфера может быть двери и ключи. И когда атмосфера создана, тогда ангел становится видимым. Как только атмосфера уходит, они опять прячутся. Они не делают усилия для этого. Ни они появляются, и не они исчезают. Они константны, они находятся там. То есть что-то делается, чтобы как бы это удивительно, как будто мы входим к ним, что ли, или они выходят к нам. Кто приходит к нам? Мы приходим к волне телевидения, или телевидение приходит к нам? Как вы думаете? Это мы идем к телевидению. Потому что оно всегда было у нас. Экран телевизор или экран телефон – это вход. Они выходят к нам, мы входим к ним. Послушайте меня, пожалуйста. Поэтому экран может быть дверь для вторжения дьявола. Поэтому некоторые дети, посмотрели плохие фильмы, они стали одержимыми. Это вход. Господи, ну это же вещь. Это стекло могу разбить. Причем тут духовные вещи? Ты не понимаешь. Все духовное. И даже физические вещи духовные. Конечно. Если мы отделим духовное от физических, возьмем телевизор, будем смотреть боевики, кровопролитие, вампиры, тогда дети никогда бы им не снилось, и на них не нападал бы дух страха. Но почему это происходит? Боже, но это стекло, это физически, ничего духовного тут нету. А эти фильмы вообще это просто фильмы, это как игра. Они просто зарабатывают это. Не на самом деле. Но здесь становится одержимый. Почему? Все духовно.
Это дверь. Любая вещь может быть дверью. Смотря в какую атмосферу окунули эти вещи. Люди могут ругаться, спорить, нецензурно выражаться часами по телевизору, и ты смотришь. Вроде ты находишься... Это даже передача была в прошлом году. Это меня удивляет. Эта передача была в прошлом году. И показывает нам это сегодня. И все, и попались. Это значит, даже эти двери могут окунуть нас в прошлое. Поэтому он сказал, зайди сюда. Я покажу тебе, что надлежит быть в будущем. Как только он раз говорит, я был в духе, и вдруг я начал видеть. Он потом идет, когда будет читать 5 глава, 6 глава, уже идет переживание будущего. Если идет переживание будущего, событие будущего, значит событие предопределено. И на этом мы заканчиваем. Следующая тема будет Божье предопределение. Есть дверь, чтобы попасть в свое предопределение. Есть предопределение у Бога. Но чтобы попасть туда, есть ключи. Я думаю, Господь, неужели это не слишком сложно для нас? Бог говорит, нет, наоборот. Это очень безопасно и легко. Самое первое, чтобы не было хаос в делах Божьих. Если не было бы ключи, чтобы переместиться с одного места на другой, с одного состояния на другой, с одного титула и статуса на другой. Если не было бы ключей, о которых мы говорим, была бы анархия и на небе, и на земле. А Бог – это Бог порядка. Вы помните это слово? Места, времена, порядок и субординация. Я запомнил это. Наверное, вместе с вами. Конечно, была бы анархия. И вообще, когда Люцифер стал врагом Бога, он бы успевал быть везде и разрушать все. Поэтому Бог везде поставил границы. И переступить одно место в другое через границу, мы должны найти дверь и ключи. И Бог говорит, правильно, тогда будет порядок. Поэтому я могу не пустить тебя в свое сердце. Правда? Конечно. А я могу открыть дверь своего сердца и пустить тебя. Правда? Конечно. Это Бог положил. Границы положил Бог. Да, есть дух ограничения с бесовской точки зрения. Когда Он переносит те границы или ограничения, чтобы не дать нам прорыв в чем-то. Этого духа мы берем власть и мы изгоняем его во имя Иисуса. Чтобы нам расти только в те границы, которые положил кто? Потому что границы, которые Бог положил, они поставлены для порядка, для защиты. Понимаете, если не было бы двери сердца, мы могли бы въезжать в чужое сердце, знать все. Мы бы съели друг друга. Поэтому Господь сказал, чужое сердце, глубокие воды, не позволь, чтобы туда вошел. Если только тебе, даже Иисус говорит, все стою у двери. Господи, даже Бог стучит, чтобы мы открыли Ему. Если бы не так, все бы давно спаслись бы. Спасение приходит только тем, кто открыл свое. Аминь. Работа евангелиста, молиться, приводить людей в то состояние или в ту атмосферу, для того, чтобы люди захотели открыть свое сердце для принятия Слова Божьего. Поэтому евангелист должен владеть этими ключами. Ты не можешь развивать дары исцеления освобождения у тебя, если ты не умеешь создавать атмосферу. Потому что люди, как они стоят там, вам нужно исцеление? Да. Я буду молиться за вас? Да. Мое помазание достиг вас? Да. У меня есть дары, они вас исцелят? Да. Иисус здесь, Он коснется? Да. И ты приходишь во имя Иисуса? Да. Ты исцелился? Нет.
Вы скажете, у него мало веры. Я вам подскажу. Вера работает в определенной атмосфере. Что такое пробуждение? Пришло пробуждение, например, в Африку. Что такое пробуждение? Пробуждение – это духовная атмосфера. Это то, что было в 90-х годах. Вы заметили, что мы мало знали, но притягивали людей к Богу. Кто-то мне говорит, вообще нас не учили об исцелении. Просто говорили, что есть служение исцеления, Бог молился, Иисус молился, вы тоже можете. И некоторые братья и сестры выходили, вот так делали, чтобы за них молились. А другие, в том числе, которые я знаю, вас... это пастор Петр или Акара брали вас, даже он не постился над вами, поверьте мне. Он просто говорит, да, конечно, идите помолиться. И вы удивились, на кого молились, они исцелялись. Я не напрягался. Атмосфера была такая. Скажу вам тайну. Эта атмосфера заканчивается. Поэтому видим, что те молитвы, которые мы делали легко и были результаты, теперь мы повторяем, результатов нету. Потому что атмосфера, которая была создана тогда, она уходит на нет. Слушайте, благая весть в том, что Бог не любит, чтобы, когда атмосфера заканчивается, уходит, чтобы место оставалось пустое. Это не план Бога. Поэтому, поверь мне, сейчас начнется другая атмосфера. Надо научиться притягивать другую атмосферу. И по логике Бога, то, что будет, лучше, чем то, что было. Было у нас хорошо, но будет у нас лучше. Аллилуйя. Это атмосфера. Скажи атмосфера. Поклонение. Когда мы приходим на поклонение, поверьте мне, вы не замечаете, что я иногда присоединяюсь к поклонению в церкви. Иногда. Не всегда. Я чувствую, сердце нет. Сегодня как будто я не смогу создать эту атмосферу вместе с сестрами, с братьями. Я даю, чтобы они создавали. А когда я чувствую, что нет, мне нужно переключение. Мне нужно, чтобы Бог окунул меня быстро в другое измерение. Я соединяюсь к ним. И заметьте, когда я меняюсь. Понимаете, это не колдовство. Это не то, что ты особый. Нету такого. Это дано всем. Понимаете, сидя в этой церкви, и чтобы ты не служил Богу эффективно, я сомневаюсь. Не может быть такого. Я открываю тебе все тайны духовные. Надо быть супер ленивый, чтобы не иметь успех. Надо быть супер нехочуха, чтобы не иметь успех. Если хоть сколько-нибудь можешь хотеть и пробовать, будет успех хотя бы 5%. Это все тайны. Скажу вам, колдуны, экстрасенсы, которые мы боимся, они пользуются точно этим же. Точно так же. У них есть и языки по-бесовски. Когда он начнет ходить туда, раз все, он начнет говорить, у тебя мама звали того-то, и ты в шоке. Как он это знает? Слово знание, не слово знание. Он просто переместился в другое слово. Через это шаманы что делают? У них есть это барабаны, которые ритм должен быть одно и то же в течение нескольких часов. И кто-то вкрикивает какой-то вещь в течение, и проходит 2 часа, они меняются. Ты даешь ему яд, он не умрет, потому что он попал в... Понимаете, но как это? Господь, но как это? Господь говорит, а они копируют у церковь. Но сама церковь этим не занимается. То есть фальшивка становится более действенна, нежели оригинал. Поэтому апостол Павел говорит, будем молиться умом и будем молиться. Поэтому апостол говорит, наполняйтесь Духом Святым. Чем? Каким образом? Ефесянам написано. Она однажды раньше, она проповедовала об этом 2 раза. Песнопением и духовным. Это написано в Ефесянам. То есть поклонение, молитва в духе, поклонение, молитва в духе. Через час-два ты должен меняться. Вот это измерение, не бойся, значит Бог переключается. Это то измерение, которое нам должно быть свойственно. Мы должны всегда жаждать попадать в это измерение, где мы заблуждаем, мы забываемся, что меня зовут Григуар. Мы слишком помним себя, потому что мы находимся в плоти. А в этой плоти ты хочешь пророчество. Но как это? Грехи, наверное, у него много грехов, поэтому дар не проявляется. Кто вам так сказал? Слушай меня, пожалуйста, запомни это, напиши красной ручкой. Если
Если ограничение в духе зависели только от грехов, тогда сатана никогда бы не действовал в сверхъестественной силе после падения. Потому что отец грехов и самый окаянный грешник — это кто? Как сегодня он действует в силе, он делает сверхъестественные вещи. Да, грехи мешают, и они поощряют грехи. Но ты не можешь сказать, ну я никогда для меня не появляется, потому что я всегда грешу где-то. Ложь. Нет. Что мешает? Незнание ключей и двери. Поверьте мне. Поверьте мне. Незнание ключей и двери. Вот это и мешает нам переходить из одного состояния в другой. С плоти в дух. Ты даже не умеешь, как это делать. Поэтому напряжение наше, молитвы слеза происходит в душе. Как переключиться? Они есть. Некоторые слова переключат тебя. Некоторые действия или дела даст тебе попасть в другое измерение. Создавать определенную атмосферу. Ты попадаешь туда. Когда я хочу войти в дух по воскресенье или любое служение, я начинаю поклоняться. Или я начинаю долго молиться в духе. Я напрягаюсь, чтобы забыть все языки. Только в духе. Молюсь, через полчаса я меняюсь. И мне хочется уже кому-то служить, начать пророчествовать. Это нормально. Это нормально. Пожалуйста, запиши это. Скажи, хорошо, отныне я начну тренироваться в этом. Но поклонение, которое просто песнопение, не поможет. Не поможет. Не поможет. Молитва просто потому надо бормотать что-то, заполнить пустоту. Тоже не поможет. Цитирование местописания впустую не поможет. Чтение Библии часами сделает тебя умным, но не переключит тебя в другое состояние. Потому что Библия двойная книга. С одной стороны, это простая книга, обычная, она не духовная. А с другой стороны, она духовная книга. Это как дверь к Богу. Как сделать обычная Библия? Духовная. Чтение не поможет. Вы знаете, что в свое время много людей из КГБ изучали Библию. Они могут цитировать местописание за местописанием. Ну что, они стали духовными? Они общаются с Богом? Они родились выше? Нет. Это значит, это с одной стороны, это просто обычная книга. А с другой стороны, это духовная дверь. Библия – это духовная дверь в Царство Небесное. Библия – это духовная дверь в мистика Бога. В Библии это духовная дверь к голосу Бога. В Библии это духовная дверь. Но как сделать из профана сакральное? Это все сегодня чуть-чуть узнали. Аминь. Относись к молитвам серьезно. Сначала требуется тренировка, когда ты молишься. Не гулять где-то в мыслях. У меня часто бывает. Когда я начал молиться, о чем я думаю, Господи? Я начал ходить туда-сюда, чтобы сосредоточиться. Конечно. Ну, конечно, вы хороший, у вас не бывает. У меня приходится напрягаться. И как только мне удается, все. Молитва меняется. Поклонение. Иногда это просто песнопение. Порой даже думать над ошибкой, а я тут неплохо. Порой на интернете нет, я не догоняю. А бывает другое время, ты просто из глубины сердца такая жажда по Богу. Господи, то есть как бы ты хочешь даже видеть Его. И 2 песни достаточно. Ты меняешься. Все, что Бог дал нам, может стать для нас дверь или ключи, которые перемещают нас с одного места в другой, с одного состояния на другое состояние, с одного статуса или положения в другой статус и положение. Аминь. Аллилуйя. С плоти или с уровня души в духе, или с первого класса духа на второй класс духа. Во всем есть измерение и глубина. Да поможет нам Бог. Аминь.